Как там воду разносит, В воде просто трындец. Куда вот это заехать? Твою мать, что за наклон? Не знаю, видно или нет, эта фигня крутится. А ты вот это не снимаешь? Смерч сраный, господи. Ой-ой, чувак, стрёмный. Сейчас раз, прикинь, пойдет. А что, нормально так-то? А смотрю, как он быстро переезжает прямо по берегам. Когда? Воронка-то вон туда она уходит. Трындец.